Так, сейчас у меня идет режим отжима на стиральной машине. Но она, естественно, пустая. Но опять же, кто-то говорит, надо с бельем. Смотря что загрузить и на какую программу поставить, загреметь может все. Так в целом и на пустой можно понять, как она работает. Машинка в целом довольно устойчива, стоит она на полу хорошо, вибрации никакой нет. Работа мотора, опять же, по-разному машинка, более-менее нормально работает. Такой отжимчик. 27-я минута, здесь 1200, ну, 1200, кстати, не набрала, сейчас где-то середина, там может быть 1800.